Всем привет! Это «По свету». Блог, в котором мы путешествуем по странам, городам и интересным местам. И сегодня мы расскажем вам про Ченстахова. В этом видео мы вместе с вами прогуляемся с камерой немножко по городу и расскажем его историю. Покажем основные достопримечательности и попробуем разобраться, стоит ли ехать в Ченстахова. Сориентируем, сколько стоят гостиницы, расскажем о месте, в котором остановились мы, а также порекомендуем одно из многочисленных кафе на главной улице. Готовы? Тогда погнали! Но для начала мы бы хотели познакомить вас с новым человеком в нашей команде. Это Ваня, ему чуть больше года, и это его первое путешествие. В принципе, именно из-за этого мы подбирали что-то интересное недалеко от Лоди, потому что не знали, как этот подорожник будет себя вести в поезде. Кстати, брали билеты специально для детей до 6 лет. Было интересно, как это будет все выглядеть. Там был вагон, получается, предназначенный для детей и места для велосипедов. Наша поездка заняла примерно 1,5 часа, и Ваня справился с дорогой очень хорошо. Во многом благодаря людям рядом. Рядом ехала еще одна семья с маленьким хлопчиком. И ехали они из Быдгоща. Это тоже очень крутой город, который мы также планируем вам показать в будущих выпусках. Вообще, мы старались не снимать других пассажиров, но уже по разговорам в вагоне и по тому, как были одеты некоторые люди, становилось понятно, что многие едут сюда не просто как туристы. У большинства из них была вполне конкретная цель. Влог влогом, но мы так и не смогли заснять, наверное, так, как планировали. Все пошло не по плану реально. Мы спешили. Но будет как будет. Ваня очень хорошо ехал, да? Ваня хорошо ехал. Сейчас будем искать, где нам купить покушать. И будем искать наши апартаменты. Первое впечатление такое, что город кажется обычным, ничего нового, ничего супер сверхъестественного, и совсем поначалу непонятно, почему сюда идут миллионы людей, что здесь такого, что сюда надо идти прям пешком. Да, Ченстахова может поначалу и не произвести какого-то супермощного впечатления, но первое впечатление бывает обманчивым. Особенно, когда узнаешь, что только в 2025 году главную достопримечательность города посетили более 4 миллионов человек. В этот момент начинаешь понимать, что здесь есть что-то особенное. И самое удивительное, что многие из них пришли сюда пешком, преодолев десятки, а иногда и сотни километров. И чтобы разобраться, почему люди идут сюда пешком, нужно ненадолго заглянуть в историю города. Первые упоминания о Ченстахове относятся к 13 веку, но тогда это был еще не один город, а 2 отдельных поселения. Первое из них сегодня называют Старой Ченстаховой. Оно располагалось на важном торговом пути, по которому купцы перевозили товары между разными регионами средневековой Польши. Позже рядом появилась новая Ченстахова. Она быстро развивалась благодаря торговле и ремеслу. На протяжении нескольких столетий оба поселения существовали отдельно друг от друга. Казалось бы, их судьба была вполне обычной для средневековых городов, но все изменилось в 1382 году. Именно тогда князь Владислав Опольчик пригласил сюда монахов ордена Паулинов
и передал им холм между двумя поселениями. На этом месте был основан монастырь Ясная Гура. Однако одного монастыря было недостаточно, чтобы привлечь сюда большое количество людей. Поэтому спустя несколько лет князь перевез сюда одну из самых почитаемых святынь своих владений – икону Божьей Матери, которая хранилась в городе Белс на территории современной Украины. Именно тогда начинается история Черной Мадонны Ченстаховской. Постепенно известность иконы росла, а вместе с ней росло и количество паломников. Но настоящий перелом произошел в 17 веке. В 1655 году, во время шведско-польской войны, так называемого шведского потопа, армия Швеции подошла к Ясной Гуре. Несмотря на численное превосходство противника, монастырь сумел выдержать осаду и не был захвачен. Ченстахова и непосредственно сам монастырь Ясная Гура стали мощным символом сопротивления для Речи Посполитой в борьбе против шведов и их союзников. После этих событий поток паломников начал расти еще быстрее. Со временем вокруг монастыря продолжали развиваться старая и новая Ченстахова, которые позже объединились в один город. Так, небольшой монастырь, который князь когда-то создавал как религиозный центр своих земель, превратился в одно из самых известных мест паломничества в Европе. Каждый год к этому месту приходят миллионы паломников. Их еще называют пилигримами. Пилигримы – это люди, путешественники, которые путешествуют специально к какому-нибудь святому месту. И это одно из таких мест. После всей этой истории может показаться, что Ченстахова – это город, который живет исключительно благодаря Ясной Гуре. И отчасти это правда. Но все же еще несколько интересных локаций мы для вас засняли. Например, старый город. Совсем небольшой, поэтому вы с легкостью сможете обойти его пешком. Там, кстати, прикольные парящие статуи и современный амфитеатр. Особенно красиво там прогуляться вечером или с самого утра. Но, наверное, самое интересное это то, как устроен город. Как мы уже говорили ранее, Ченстахова исторически это два города, объединенных в один. И для связки этих двух городов используется огромная аллея. Если разобрать вот эту улицу с точки зрения градостроения, на то время, когда ее строили, это был очень амбициозный и необычный проект, потому что внутри идет аллея, а по двум сторонам идет дорога. Эта аллея напомнила нам сразу же улицу Петраковскую в Лоди. Потому что по двум сторонам от аллеи идут старые каменицы с ресторанчиками и кафе. А дорога хоть и есть, но зона эта выглядит больше как пешеходная. Примерно в середине аллеи есть площадь, на которой располагается музей города в здании городской ратуши. Когда-то у старой и новой Ченстаховы были собственные ратуши, но ни одна из них не сохранилась. После объединения городов в 19 веке здесь построили новую, уже общую для всего города. Гуляя по городу, вы наверняка будете постоянно замечать этот логотип. Его идея построена вокруг самого названия города. Кстати, насчет названия города. Если дословно прочитать Ченстахова, то можно подумать, что перевод будет означать «часто прячется». Для нас, людей, которые изучают польский и немножко помнят белорусский, это напоминает слово «ховаться», «ховаще». Но интересно то, что это никак не связано с самим названием, потому что название пошло от одного из полководцев, который тут основывал это поселение. То есть прямой перевод будет правильным «поселение Ченстоха». И что очень прикольно, город обыграл вот эту вот штуку с переводом Ченстахова в логотипе города. То есть тот, кто это сделал это очень хорошо, на мой взгляд. То есть буквочки «хова» просто прячутся под первой частью слова. Как бы это ни звучало. Но вернемся к аллее. Как мы уже сказали, тут много различных кафе и ресторанов.
Для нас, чтобы покушать, нужно не совсем типичное меню. Выбирая, где поесть, мы искали место, где готовят не только для взрослых, но и для детей. Так мы попали в Добрый Рог. В этот день ресторан готовился к коммунии. Если коротко, это очень важная католическая традиция для детей. Информацию подробнее об этом оставим в описании под видео. Несмотря на то, что гостей в зале и на улице было много, так совпало, что нам быстро нашелся столик. Внутри, даже при большом количестве людей, было очень спокойно и как-то уютно. Мы попробовали традиционный польский журек, а Ване заказали пюре с фрикадельками. В общем, ребята, будете в Częstochowa, обязательно заходите. Если с детьми, тем более, обязательно заходите. Добрый Рог, кафе, в котором предлагают и детское, и взрослое меню. И все очень вкусно. Как для Вани было круто, правда, он не особо поел. Но при этом заведение атмосферное, вкусное. Рекомендуем. Кстати, Добрый Рог находится совсем рядом с Ясной Гурой и парком Сташица, о котором сейчас и пойдет речь. Парк интересен не только тем, что здесь круто провести время, например, с детьми, можно просто посидеть на лавочке, отдохнуть. Тут сохранилось несколько интересных объектов с выставки сельского хозяйства и предпринимательства аж 1909 года. Да, в 1909 году именно здесь прошла масштабная промышленно-сельскохозяйственная выставка. Для Częstochowy это стало шансом заявить о себе не только как о духовном центре, но и как о современном промышленном городе. Специально к выставке построили павильоны, мостики и другие объекты. Сегодня в них располагаются музеи, в которые, к сожалению, мы не смогли попасть, был выходной день. Поэтому мы просто прогулялись по парку, и вот какой вывод можно сделать. Ну, в общем, если вы не религиозный человек, то парк Сташиц обязательно посетите. У нас нету возможности походить по всем музеям, показать, что это за музеи. Но тут очень атмосферненько. Здесь делают какие-то фотосессии, приезжают свадьбы, приходят, гуляют люди просто с детьми. Здесь есть детская площадка. Просто устраивают пикники какие-то. Люди отдыхают, потому что здесь такая атмосфера тихая, спокойная, которая располагает. Но если для вас и это покажется все равно слишком активно и многолюдно, то рядом, прямо через аллею, есть парк 3 мая, в котором еще спокойнее. И там же рядом с этими парками обязательно к посещению улица Семи Камениц. Название у нее не случайное. В конце 19-го, начале 20 века тут действительно построили всего лишь 7 домов, как небольшой доходный квартал для быстро растущей Częstochowy. По сути, да, это были дома тогдашних частных застройщиков и владельцев, то есть своего рода девелоперский проект того времени. Здания строили не для собственного проживания, а чтобы сдавать квартиры и получать прибыль. Изначально дальнейшее развитие застройки не планировалось, а потом ей помешали экономические трудности и последующие исторические события. Первая мировая война – непростой межвоенный период, и Вторая мировая окончательно поставили крест на расширении. Поэтому улица так и осталась с этими 7 домами. Сегодня это место активно реставрируется и постепенно получает новую жизнь. Сейчас там можно найти апартаменты, кафе, магазинчики с сувенирами и заглянуть в аутентичные дворики. В общем и целом, также рекомендуем. Мы провели в Częstochowa 2 дня, и, наверное, одним из самых важных факторов, влияющих на впечатление от любого путешествия, является место, где ты живешь в этот короткий, но насыщенный период. На время поездки мы остановились в апартаментах Стара Каменица, которые находятся прямо в центре города. Само здание и его интерьер сразу произвели на нас приятное впечатление.
Из-за удобного расположения мы даже не воспользовались общественным транспортом. До большинства интересных мест можно было дойти пешком. Апартаменты небольшие, но для нашей двухдневной поездки подошли идеально. Кстати, приятным бонусом оказалось то, что для Вани подготовили детскую кроватку. Правда, она ему больше понравилась как место для игр, чем для сна. В целом, апартаменты оставили очень хорошее впечатление. Чисто, уютно и все продумано. Тут такая папочка, внутри вы найдете, я думаю, она в каждом номере есть. Внутри вы найдете рабаты, скидки на завтраки, ужины, обеды и так далее. То есть просто берете с собой такой квиточек, мы уже воспользовались, приносите в ресторанчик, который здесь написан, и вам дадут скидку какую-то от отеля. Кстати, это первый отель, в котором мы останавливаемся и в котором вот на этой мини-кухонке, так это выглядит обычно, есть чай, кофе, соль и сахар. То есть не надо покупать целую упаковку, которую вы не используете до конца путешествия, скорее всего, если едете на пару дней. Все здесь есть на месте, и это очень удобно. Наши апартаменты мы бронировали на 2 ночи, и стоило это 480 злотых. В среднем цена на отели на 2 взрослых варьируется от 300 до 700 злотых. Все зависит, естественно, от расположения и уровня комфорта. Ссылку на отель в Старой Каменице мы оставим в описании под видео. И в целом с жильем в Ченстахове проблем точно не возникает. Из-за большого количества туристов и паломников здесь хорошо развита инфраструктура. Поэтому можно найти варианты практически на любой бюджет, от недорогих апартаментов до более комфортных гостиниц. Наверное, главное правило, которого стоит придерживаться, чтобы не переплатить – бронировать заранее и учитывать большие католические праздники, во время которых, естественно, тут спрос и цена, соответственно, повышаются. На этом интересные места Ченстахова не заканчиваются. Честно говоря, город оказался немного больше и разнообразнее, чем мы представляли, поэтому многое мы просто не успели посмотреть. Да, многие приезжают сюда ради Ясной Гуры, но этим город точно не ограничивается. Совсем рядом находятся замки и руины Орлиных гнезд, например, красивые природные места и десятки локаций, ради которых сюда можно и нужно приехать хотя бы на пару дней. Таким вот получился наш первый, пусть и небольшой, Но очень важный для нас семейный шаг по свету. Подписывайтесь на канал, пишите свои комментарии, что вы думаете об этом видео. Делитесь этим и другими видосами со своими друзьями. И всего вам самого интересного.